хочет жить. Это БТР. Был БТР, разорвало, как... я не знаю кого. Вот, Туда одичные положили, как коропаток, все все Таких ожесточенных артиллерийских дуэлей еще не бывало в нашей истории. Боевики стирают с лица земли позиции ВСУ под Дебальцево. Наши сполна дают сдачи. Ознобило все. Пионы, рады там практически лунный пейзаж, похоже на фильме про Солёный град. это такая картина я наблюдал своими глазами. Окружение и финальный беспрерывный трехнедельный штурм украинских позиций. Живые, Оля. Сейчас, сейчас... Давай, давай дальше, тягиваем. Как с героем удалось выжить и выбраться? Страшно. С боем. У нас в Краде Благодаря Баранина. нашим командирам все хорошо. Да. От Града осколки пролетали. Все пули пролетали. Да вы вот с той стороны снимите, он там да, весь. А, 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 покажи. а ну это пули сепарские. А, это... Да, вот, вот тут все а, моя башка была. В этот вечер и в эти часы, ровно год назад, остатки сил то начинают прорыв из Дебальцева. Конец самой затяжной, масштабной и неоднозначной кампании российско-украинской войны. Молитесь, поставьте нам свечки. Все, мы живы, здоровы, мы вырвались. Мы им еще дадим. В годовщину легендарных событий мы раздобыли эксклюзивные свидетельства участников обороны. Просто другого выхода не было. Это единственный маршрут был по минным полям. Сейчас реконструкция картины боевых действий и впервые эксклюзивное видео с передовой. 9.40, примерно 9.40, работают с разных мест. Скольких боевиков лишились сепаратисты и армия РФ? И какие на самом деле наши потери? Открываем военные тайны и разоблачаем глупость генералов. Кто ответит за Дебальцева? Мама, мы держимся, у нас все нормально. Внимание, внимание, внимание. возможно воздух, возможно воздух. Это был ад. Три часа нас полностью просто там сравнивали все с землей. Но еще не все танки подбиты. Ответь! Важно хочет жить. Окраина Дебальцева – героический блокпост под названием «Балу». В конце января прошлого года это место выглядит вот так. Это все, что осталось от блокпоста. у нас осталось. Это мы даже Сотни сепаратистов атакуют блокпост. Их силы существенно превышают украинские. Но наших это не пугает. Они отбивают атаку за атакой, нанося врагу невосполнимые потери. Туда одичные положили, как куропаток, цих Добрый шикалиман, Но руки трусят. честно скажу, не очень приятно, но и у нас скоро техники не остается. Укрепления уничтожены, ежедневные артобстрелы превращают Балу в сплошное пепелище. Это БТР. Был БТР, разорвало, я не знаю кого. Что может быть хуже? Только выход из окружения. Самое страшное впереди и начинается как раз 17 февраля. Летом 2014 года наша армия освобождает Дебальцева от первых немногочисленных захватчиков. В городе и ближайших селах люди живут с Украиной в сердце. Я вижу ребят, я всегда их благословляю, когда они идут. Я всегда за них волнуюсь, когда тут стреляют. Я их прикрестю. крестю. Впрочем, надо признать, настроения царят разные. Из-за оголтелой пропаганды РФ хватает и сочувствующих террористам. Их выискивают в ходе спецрейдов. Какие сепаратисты? Вы их тут видели? Тогда кажется, что лишь разберемся с пособниками, и Дебальцева навсегда наше. Вот-вот пойдем дальше очищать Донбасс. Бойцы обещают украинскому народу, в обиду не дадим. Очень хорошие ребята. Я люблю свою Украину, я люблю свой край, я тут родилась, я тут живу, я никуда не хочу, я не хочу, чтобы мы разделяли. К сожалению, в реальности будущее было туманным. Боевики понимают, насколько важен этот населенный пункт. И отказываться от него не собираются. Ведь родина украинского поэта Владимира Сосюры... Любить Украину, как солнце любить. В первую очередь, важнейший транспортный узел Донбасса. Залезничное сполучение, если место захоплять, возможно, от российского кордона просто до самисенькой линии фронта и в тыл боевиков. Поэтому Дебальцева так надо было захватчикам и их российским кураторам, которые планировали все операции. Вот эта операция по захвату Дебальцева руководил явно не, не сепаратист, не дилетант. Это хорошо спланированная войсковая операция. Дебальцевский плацдарм с осени 14-го встает одной из важнейших точек на карте АТО. Однако нельзя сказать, что события развивались стремительно. А тут мы спим петеров. А все нет. хорошо. Не холодно? Нет. Да. На Карпатской борщ. Ты на, на люди все равно? Есть, Тоже, есть ты треба. С это ему на воевать. Осенью о том, что это место близко к фронту, напоминает только оружие и военная техника. Ну что, 5.45. Все здесь зелено, конечно, контрастера. Все обыкновенные. Но зима приносит с собой обстрелы мирных кварталов. Я не знаю, что делать. И начинаются ужасы беспрерывных боев. Украинские солдаты теперь в чрезвычайно сложных условиях – это настоящая война за территорию и выживание. О боже! Даже в таком аду наши не теряют чувство юмора. Предупреждены, Каждый хочет жить. И готовы в любой момент идти в атаку. Первые дни было тяжеловато, конечно. Сейчас уже все попривыкали. Сейчас бы дали команду ФАС, Пох. все бы пришли в атаку и не думал бы никто. уже то надоело, то И тут один из самых важных вопросов. В атаку идти команды никто не дает. Почему? И зачем в таком случае держать плацдарм? не было никакого целостного понимания, что и кто там делает. Огромная цепочка командиров была, которые каждый из них не выполнял задачи по уничтожению врага, а думал, как бы ему не прогневить вышестоящего начальника. Это приводит к тому, что с января 15-го противник, уже не скрывая намерений, массированно долбит артиллерией Дебальцевский выступ. Кажеться, тепер всім зрозуміло, що цель повне окруження і знищення групіровки. Тиск ішов практично по всьому фронту дебатівського От. Але він був ситуативний. Він був то з одного напрямку, то з другого напрямку, то з третього напрямку. Тобто -то вони намагалися прощупати, звідки, звідки можна буде прорватися. В кінці января сепаратісти проривають два опорних пункти наших бойців І на танках входять в северну частину Глігорська. Это было начало конца, вспоминает наш герой, непосредственный участник обороны Дебальцева, артиллерист Игорь Лукьянов, позывной Маклауд. Группировка зашла в Углегорск. Наши бойцы отступили из него и продолжали его контролировать. Профессиональный военный Игорь на войне с первых дней. Алиса, это район птицефабрики? Да, да, где-то там. Плюс принял. В начале оккупации он смог внедриться в группировку Гиркина-Стрелкова и передавал оттуда важную информацию. С лета 14-го он уже в Дебальцево, руководит артиллерийской группой. Вот один из его расчетов ведет огонь. После выхода из окружения он защищал страну на других участках фронта. Вернулся из АТО три месяца назад. Сам по себе Углегорск был э очень плохо в стратегическом плане для обороны. То есть он нам тоже был невыгоден. Его ну, отдавать нельзя было, конечно, но нужно было рассматривать другие варианты его обороны. Углегорск, говорит Маклауд, пытались отбить, но хаотично и потому безрезультатно. В итоге с этого пункта российско-террористические войска идут дальше. В том квадрате обороны, оказывается, не было вообще. Еще был неконтролируемый участок в 6 километров от Углегорска, ну по сути это уже от Логвинова до Светлодарска. На протяжении этого участка там было брешь во Воронье, которая обороняла всего четыре бойца 54-го разведбата. Мы могли совершать маневр артиллерией до выхода противника нас до захвата его так называемой серой зоны. Ну и теперь уже об этом можно говорить. А у нас вот здесь войск не было вообще. Единственный блокпост стоял вот здесь. 40 человек из-за таких просчетов после углегорска штурм логвинова и противник перекрывает трассу м103 на артемовск которую называют дорогой жизни из-за таких просчетов после углегорска штурм логвинова и противник перекрывает трассу м103 на артемовск которую называют дорогой жизни теперь снабжать группировку припасами стало невозможным подтверждает военный эксперт После этого вот произошло то, что произошло. То есть были парализована наша основная трасса снабжения. По сути, это уже и было начало окружения. То есть это уже было фактическое окружение. Страшно и совсем непонятно то, что еще сутки после установления контроля сепаратистов над трассой по ней ездят наши и погибают. Куда смотрели генералы? Нарвались на засаду. Погибло два танка по трассе ездили машины, она не была прикрыта, при том, что мы уже знали, что Логвинова не наша. После потери дороги жизни, а значит и поддержки с большой земли, украинцы попадают в мини-котлы практически на всей линии фронта. Помимо общего окружения, на тот момент, когда Логвинова уже было не наше, были еще окружения в самом Дебальцево. То есть некоторые подразделения попадали в окружение. В окружение попало три опорных пункта 40-го батальона Кривбас. И один опорный пункт Станислав в Ридкодубе тоже попал в окружение. Так бойцы батальона «Киевская Русь», оборонявшие маленький поселок Никишина, вынуждены покинуть пункт из-за существенного преимущества противника. Они отходят и тут же попадают в котел. Десять дней мужественно обороняются, стоят до последнего, пока не заканчиваются боеприпасы. Пали в, такую, в такие условия, когда реально ты сидишь и молишься, потому что от тебя ничего не зависит. Пропустить уточнение Дебальцева, это снова же таки ответственность того, кто руководил сектором. Вот. Ситуация с тем же редко дубом так, он и показал. Когда хлопцы в очень, до них прорваться невозможно физически невозможно без военного там спокойно доставить ни боеприпасов, ни воды, ни ежи. Пока в генштабе все якобы держит под контролем, противник обустраивает большой дебальцевский котел, говорят участники событий. После того, противник значит, начал наступление со стороны южной Ломоватки на Клиновое. И, э, сжимая кольцо, здесь вышел на преобладающую высоту. Фактически тогда и здесь закрыли крышку котла, чтобы там не твердили в свою защиту военачальники. Чтобы вы понимали, расстояние между опорниками противника по дороге, по которой выходила наша группировка, было один километр. Если выходить по центру, то это 500 метров с каждой стороны, соответственно, расстояние прямого выстрела. О том, что там котла не было, пусть сколько хотят, кричат и, и, и врут. Котел там был. Котел был, причем котел был достаточно жестко закрыт. Ни боеприпасы, ни продукты туда не доставлялись. Конвой, который выходил оттуда с трехсотами, стоит сейчас в районе Нижний Лозовой. Четыре машины, полный трупов. То есть трехсотые стали двухсотыми? Трехсотые стали двухсотыми. И там таких двухсотых лежит еще. Ой, ой сколько. Почему я тысячу раз повторил, что котла не было? Котел предполагает окружение войск, где создается э, окружение самой группировки и наружное окружение. Для чего это делается? Для того, чтобы деблотирующими ударами с той стороны и деблотирующим ударом изнутри, не было прорвано кольцо окружения. Так вот, такого окружения противник не создал. Да, он нас держал в огневом мешке. И а, те, кто говорит, что. Окружения не было, но это реально люди, которые лгут. Люди проезжали туда-обратно под огнем противника. Если бы врагов было больше, если бы противник сосредоточил большие силы, более крупные, то выйти оттуда было бы нельзя. Наказание для виновников эксперт и активист Бутусов уже год добивается в военной прокуратуре. Тем временем руководство Генштаба сегодня, как и год назад, с пеной у рта доказывает, что группировку не садили в котел. Котла как такового никогда не было. Именно благодаря тому, что котла никогда не было, и удалось из 2800, которые я вам показывал, где они стояли, вывести практически 2500. Вот как раз в истории вывода окруженной группировки с плацдарма вопросов еще больше. Смотрите далее. Секретная аэрофотосъемка. Так выглядела Дебальцева 12 февраля, а вот так 18. -го. Наши позиции и город захватчики перепахивали градами, ураганами и ствольной артиллерией. Реальное видео с поста Маклауда. 9.40, примерно 9.40, работают с разных мест. Финальный, самый беспощадный штурм боевики вели одновременно с переговорами в Минске 15 февраля. Порошенко встречается с Путиным. И Дебальцева в тот момент – козырная карта в большой политической игре. Только вот за стол мы сели с отъявленным шулером. Противник надеялся, что они создадут котел по типу Иловайского. Более того, они были уверены, что этот котел будет создан до начала переговоров в Минске. Для того, чтобы президент России имел дополнительные козыри в переговорах с президентом Украины. По итогам встречи в Минске в 00 часов 15 февраля артобстрелы должны были прекратить. Орудия боевиков замолчали на считанные минуты. Так вот, противник открыл огонь на восьмой минуте. После вступления в силу договора о прекращении огня. Мы ответим. Увага! Тревога Ситуация дальше лишь ухудшается. Идут городские бои. Вот уже и предводитель ДНР Захарченко в городе. Едва не погибает от пули нашего снайпера. У вас есть шанс. Наконец, 17 февраля защитники все же пошли на прорыв. Ну, мы выполнили свою боевую задачу, более чем даже. Мы с боем выходили. Они не ожидали, что так будет. С такой наглостью это, мы проперли, просто продавались сквозь их заслон, блокировку. Они потеряли два вида тяжелой техники и около поворота пехоты. Просто тупо на пролом шли и все. Это не было вообще бедствием, это была спланована операция на хит. Ми стверджували і довели. Дебальцево, знаходилось під нашим контролем. Ніякого оточення не було. Наші частини і підрозділи вийшли планово і організовано. Вийшли повністю з бойовою технікою. Так от, для того, щоб обезпечити вихід, ми держали до останнього В таємні, по якій дорозі з чотирьох ми підемо. Раз, второе, Для того, чтобы военнослужащие вышли, были здесь устроены наши танковые засады и был рассажен спецназ. Там был специально подготовленный для прохода войск тамба. По поводу выхода из окружения мнения бойцов и их непосредственных командиров кардинально расходятся с мнением высшего военачальства. Боятся услышать, правда, как это было организовано и какая была операция ними сделана. Никакой операции не было ходить. Мы уходили, мы не знали даже дороги. Проводника мы не дождались. Приказа от пепла мы не дождались. Мы прошли около 18-20 километров пешком. У нас не вышла ни одна машина, у нас не вышла ни одна броневая машина, ни один танк не вышел. Все было разбито. Наш консультант, боец-артиллерист Маклауд, подтверждает все сказанное на 100%. Этот отход был организован командирами среднего, младшего звена. На месте. Штаб сектора на тот момент самоустранился. Они просто ну, и не владели и не могли организовать его, потому что не владели обстановкой. Приказов никаких уже не было. То есть штаб самоустранился. Прорываться нашим воинам пришлось через ту самую узкую полоску, которая насквозь простреливалась боевиками. Более того, часть ее была заминирована, но других путей не оставалось. Просто другого выхода не было. Это единственный маршрут был по минным полям. Это была игра в угадай. Там одна колонна проезжает, две разбивают. Колонне Маклауда разбили всю технику, из 100 человек живыми остались 14. Вот как раз видео подрыва наших на минном поле. Погибло в ходе Дебальцевской операции почти 200 человек. Около полутысячи раненых, пленных и пропавших без вести. И это лишь официальные данные. Почему же до сих пор, год спустя, дело не расследовано. Проблема в том, что за то, что этот цирк происходит, многие люди заплатили свои жизни. Конечно, таким а, действием, такой информации необходимо дать правовую оценку. Вопрос! О том, что необходимо провести судебное заседание и разобраться. А я поддержу. Действительно надо. Более того, он будет проведен. Придет время. Военные историки разберутся до человека.